остается лишь мечта. Так много раз не мог уснуть и забывал, как спать. Бросил траву обратно в поле лечит. И реальный кайф настолько чистый, что мне страшно возвращаться в ад. Но там все еще те, с кем я хотел бы распевать. Мне снился сон, панельный дом, 3-й этаж. Ветки стучали по окну, будто хотели мне что-то сказать. Молодой папа может все. Я помню, как сейчас пытался обмануть его, что сплю, и просто закрывал глаза.